Пылесос. Хи-хи. Меня мама убьет. Филька, дурик. Филька, что? Что это такое? Этот стул упал, полку потряс и цветок упал. Сам стул упал. Да, тут мышка пробежала. Все с тобой ясно. Ща уберем. Вот. Что это? Ща увидишь. Садись. Сел. Готов? Да. Раз. Два. Три. Что это шушит? Что я, слабак, что ли? Я докажу, что я не боюсь этой штуковины. Пчхи! О, моя мышка! Нашлась. Ой. А что будет, если пропылесосить воду? Проверим. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Берем пылесосик. Бжжж. Что это там бурлит? Теперь ко мне прилипла пыль. Вытащите меня! Так, что тут у нас?